Лукоморье дуб зеленый, а золотая цепь на дубе том. И днем, и ночью кот ученый все ходит по степи кругом. Идет направо? Идет направо песня заводит, а налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит. Немножко. Русалка на ветвях сидит. Там чудеса, там леший бродит. Русалка на чем она там? Ветвях. На ветвях. Заснула. Ну ладно, ладно. Олег, да ты будешь идеально все читать. Да, это не так трудно, как это может ты показаться. Вот скажи еще, пожалуйста, такие вопросы. У вас кто, сколько человек в семье? Вот ты, папа, мама, еще кто есть? А старшая сестра. Ей сколько лет? Двадцать. Ну, взрослая она уже. Да. Она с вами живет? Да. Еще пока не сама, с вами живет. Еще кто? И младший брат. Ему сколько лет? 3 года. Ну, 3 годика всего, да? А у сестры у твоей старшей все в порядке с речью? Да. А у братика? Да. Тоже все в порядке с речью? Очень хорошо. А чем ты занимаешься, помимо вот того, что происходит в школе? Помимо учебы? Никуда не ходишь? Нет. На плавание, там, на музыку, на танцы? Нет. Не ходишь? Уходила вообще. А ходила? Ходила на музыку. И на танцы. Когда ходила? Один лишь пажа румяный, веселый ему личуган. Ты вердела, что я поганый, ворочун и грубиян. Но мальчик упорощали, я была с ним очень просто. И часто он, играя, хватал меня за хвост. Людьми нередко руга, но она все же со мной шалила. И раз весьма испуганно мальчишекою я была. Опасную игрушку придумала навязать. Он мне на хвост гремушек усопособенную пылать. Дремала я у пересетола, где вос оседала король. И в дорогу вос прянула с пола, в хвосте почуяв боль. Хвостом косматым пылами вос оседавил я дорожа. Как огненное знамя, боли шогу мятежа. Я громко выл и лаял, носясь быстрее коня. Сова сема меня измаяла, залоги пересок и блесок огня. Придворные нашлись, гремушка вмига санята, и дамы занялись лечением хвоста. Король смеялся очень на эту дурь и блажа, а все-таки пощечину дожидалась милая пажа. Прибили так, без гнева, и плакал он, шутя. При том же королева была сова сему дитя. Давно все это было и минуло давно. Шито пахло, шито да разнило, давно погребено. Удело без меры, но грустные и собакам, и бедным дан. И запахи самые вкусные, и сочезные-то как обман. Но вот и живу я, паки, и тоже не белые света. Во мне душа собаки, чуть я живого себе нет. Молодец. Спасибо. Просто